Привет, меня зовут Александр, ты на канале Шумный парень. Сегодня обзор моей новой клавиатуры, механической клавиатуры от компании Keychron, модель K1 версии 4. Итак, эта клавиатура пришла на смену моей предыдущей беспроводной клавиатуры K380 от Logitech. Она также работает по беспроводной связи через Bluetooth и имеет возможность работать как с Mac, так и с Windows. Если тебе эта тема интересна, обязательно найди на канале видосик с обзором этой клавиатуры и посмотри его. А сейчас поговорим про эту клавиатуру. Итак, что из себя представляет эта клавиатура? Это механическая клавиатура, она низкопрофильная, она имеет возможность, ну, она достаточно универсальная. И вообще, в принципе, эта клавиатура, если вы не смотрели мой первый видос, покупалась и куплена для того, чтобы использовать ее на macOS и на Windows. То есть я являюсь пользователем Hackintosh. На Hackintosh у меня установлен macOS для работы с фото и видео через Final Cut и прочие программы. Ну, если ты подписчик моего канала, немножко понимаешь, о чем речь идет. Плюс есть вторая операционная система, это Windows. И там тоже нужно использовать клавиатуру, но с другой раскладкой. И эта клавиатура дает возможность, она универсальная, и это является ее первым достоинством. Вот, эта клавиатура дает возможность работать и с той операционной системой, как по проводу, так и по беспроводной связи. То есть давайте начнем уже про достоинства этой клавиатуры, по порядку про все расскажу, потом расскажу про мои негативные впечатления от работы с этой клавиатурой, естественно, в конце видео. Кроме того, так как это механическая клавиатура, я ее сравню с клавиатурой на MacBook по звуку, как она звучит, с другой мембранной клавиатурой дешевой, которая у меня есть, чтобы вы понимали, как звучат эти клавиши. Итак, первое достоинство этой клавиатуры, естественно, причина, по которой я ее купил, это возможность работать с разными операционными системами и по проводу и без провода. Почему это так важно? Потому что я являюсь еще раз пользователем Hackintosh. У меня установлен там macOS и Windows. Соответственно, эта клавиатура имеет возможность менять, во-первых, раскладку. То есть вы сзади переключателем можете делать ремап клавиатуры, и клавиши, которые, а вы знаете, они отличаются на Mac и на Windows, Alt, Command и прочее, они меняют свои функции. Первый момент. Второй момент. Клавиатура имеет сменные колпачки, которые вы также можете поменять, если вы работаете на Windows одни, если вы работаете на Mac другие. Момент номер один. Это как раз вот связанный с раскладкой. Второй момент. Это беспроводная и беспроводная работа клавиатуры. Почему это так важно? Клавиатура Logitech K380, которая у меня до этого была, она не имела возможности работать по проводу. И я сталкивался с тем, что если мне нужно на Hackintosh что-то настроить, то есть я обычный свой день использую эту клавиатуру без провода, это удобно, это классно. И в момент, когда мне нужно или переключиться на Windows, или когда мне нужно что-то настроить, например, в BIOS, или, как знают владельцы Hackintosh, сделать выбор операционной системы, я не имел такой возможности, мне приходилось подключать механическую клавиатуру, которая у меня второй лежала рядом. Это связано с тем, что все Bluetooth клавиатуры, они начинают работать, как только у вас загрузилась операционная система, то есть уже на какой-то стадии загрузилась. Пока вы находитесь в BIOS, беспроводные клавиатуры не работают, поэтому очень важно, чтобы делать какие-то настройки, особенно владельцам Hackintosh, настройки до загрузки операционной системы, нужно иметь клавиатуру, которая может работать по проводу. Здесь у этой клавиатуры такая возможность есть. И это огромный плюс. Кроме того, клавиатура может работать не только с macOS и Windows, она может работать с iOS, соответственно, с планшетами и телефонами. Вы можете подключить какое-то из этих устройств, если вам необходимо. Также вы можете подключить устройство на Android, планшет или также смартфон, и использовать с такими гаджетами. Возможно, у вас есть Android TV и функция Bluetooth в телевизоре. Также вы можете использовать тогда и с вашим телевизором. Это очень круто и достаточно универсально. Кроме этого, клавиатура имеет возможность подключать по Bluetooth одновременно 3 устройства. То есть вы можете настроить 3 устройства и быстрым сочетанием клавиш переключаться между одним, вторым и третьим, если такая необходимость есть. Допустим, у вас 2 компьютера подключены, как у моего знакомого видеографа, и вы можете к одному или ко второму переключаться быстро, просто используя сочетание клавиш. Это очень круто. Универсальность этой клавиатуры – это первое большое достоинство, собственно, ее. Дальше. Клавиатура выглядит вот таким образом. Она у меня в версии RGB с подсветкой цветной, выполнена из черного алюминия, это подложка, и серые и темно-серые клавиши. Достаточно минималистично, есть несколько светодиодов, сзади переключения непосредственно режимов, с обратной стороны полностью черная, у меня она немного с доработкой. Дальше объясню почему. Вот. Внешний вид клавиатуры мне очень нравится. Она выглядит, точнее ощущается очень монолитной.
ничего не болтается, не люфтит, и это очень круто. Сочетание черного и серого тоже очень круто, минималистично, я думаю, подойдет ко многим сетапам. Вот, версии бывают разные. Кроме того, кейкапы вы можете менять, добавить немного оранжевого, который в комплекте есть, некоторые меняются клавиши. Плюс есть черно-серым сочетание, которое наоборот, то есть светлые клавиши меняются с темными. Такую версию вы можете также заказать. Кроме того, есть версия, как у меня, это 80% называется. Она не имеет нампада, то есть цифрового блока справа. Если вам нужна версия подлиннее, то есть у вас размер стола позволяет и необходимы эти клавиши, то можете купить версию побольше. Есть версия с белой подсветкой, есть версия с цветной подсветкой. Вот это что касается непосредственно версии клавиатуры. Также к плюсам этой клавиатуры нельзя не отнести подсветку. Это очень круто, когда вы в темное время работаете. Клавиши должны быть подсвечены, чтобы вам было удобно печатать. И, в принципе, если вы любитель достаточно разнообразить свое рабочее место цветным светом, любите RGB подсветочку, то вам вот такой вариант с цветной подсветкой подойдет. Достаточно много различных эффектов световых. Бегущий свет при нажатии кнопки, то есть можете просто одним цветом залить все клавиши и так использовать. То есть наличие подсветки — это также плюс. Эта клавиатура куплена мной была на AliExpress и обошлась, она была со скидкой куплена, так средняя цена ее в районе 7000 рублей, если не ошибаюсь. Цена разнится, но тем не менее для ее функционала и качества цена достаточно крутая. И за это отдельный жирный плюс этой клавиатуры. Как я и говорил, вы можете под себя выбрать разные свитчи. На момент покупки именно 4-й версии были доступны 3 варианта. Это Brown, Red и Blue свитчи. Соответственно, какие нужны вам, вы можете посмотреть на сайте, поковыряться. Есть линейные, есть с кликом голубые. Там разные варианты доступны. Вы можете для себя подобрать. Чуть позже я вам дам послушать, как звучит именно эта клавиатура с красными свитчами. Эта клавиатура достаточно универсальна, вернее, свитчи в этой клавиатуре достаточно универсальны. Они как для печати хорошо подойдут, так, допустим, для обычной работы офисной, так и для гейминга. Если вы таковым являетесь геймером, да, то вам такие свитчи достаточно будут подходящие. На момент записи обзора появилась еще и 5-я версия клавиатуры. Там добавили возможность выбирать больше свитчей. Теперь, кроме механических, можно еще выбрать несколько оптических свитчей. Вы можете посмотреть, какие, собственно, доступны на сайте производителя, если вам это интересно. Что касается непосредственно хода клавиш, мне все нравится. Они, даже если вы нажимаете на край клавиши, ходят отлично, ничего не заедает, хотя клавиши немного, в принципе, наклоняются. Пробел и другие длинные клавиши, они сделаны классно, то есть ничего не перекашивается, в принципе, все работает так, как должно работать. Также я забыл добавить, когда говорил про универсальность этой клавиатуры, еще одну особенность. То есть некоторые люди часто используют клавиши F1, F2, F3, F4, а некоторые люди часто используют мультимедийные клавиши. И на некоторых клавиатурах, то есть по умолчанию стоит F-ка, и вам, чтобы воспользоваться мультимедийной клавишей, вам нужно зажать Fn и дальше выбрать уже клавишу необходимую, нажать и сработает как бы другая функция этой клавиши. Например, убавить, прибавить громкость или переключить на следующий трек. Здесь можно настроить то, что у вас будет срабатывать первым. То есть вы можете или F использовать, или использовать мультимедийку, там, подсветку и т.д. и т.п. И это можно сделать просто сочетанием клавиш переключить. Это тоже очень удобно и, думаю, многим пригодится. Клавиатура сама по себе достаточно низкая, это, наверное, для механических клавиатур. Вот. Для меня же клавиатура оказалась достаточно высокой. И вот, говоря про высоту этой клавиатуры, хочется перейти уже к недостаткам клавиатуры. Первый недостаток для меня – это подсветка, точнее ее реализация. И даже не реализация, а то, что она установлена, скорее всего, в корпус этой клавиатуры под названием скелетон. То есть часть механизма, она видна, и получается, когда вы смотрите на клавиатуру, вы видите не только сам символ, подсвеченный каким-то цветным или белым светом, но еще и свет вокруг клавиши. И свет вокруг клавиши, так как он не проходит вот через сам кейкап, он сильно ярче. И при печати, и при работе это меня лично отвлекает. Для любителей RGB и для людей, которые мало печатают, серфят ютубчик или играют в игры, это вообще не важно. Но когда вы много печатаете или не вслепую печатаете, или работаете с функциональными клавишами, и вам нужно смотреть на клавиатуру, чтобы понимать, где они есть, подсветка, она отвлекает, потому что в темное время суток она светит реально ярче, чем кнопки, чем символы в клавиатуре. Плюс вторым недостатком для меня является это
отсутствие возможности регулировать угол наклона клавиатуры. Я вам показывал клавиатуру, еще раз покажу. У меня сзади она выполнена вот таким вот образом. Это мебельные такие подставки наклеены сзади, потому что клавиатура достаточно полого лежит, и мне хочется, чтобы она поднималась выше. Это связано с двумя вещами. Первый момент, то что когда вы смотрите на клавиатуру под острым углом, вы видите механизм и видите подсветку, которая фигачит вам глаза. Если, конечно, вы сидите прямо непосредственно над клавиатурой, тогда вы видите вот под таким углом, тогда вы видите меньше подсветки, которая фигачит вам глаза напрямую, и больше смотрите на клавиши. Но я не знаю, кто так сидит. Если даже она у вас близко к телу, да, то все равно недостаточно удобно. Вот. И из-за вот этого острого угла еще и не так классно видно непосредственно сами символы. То есть я больше вижу торец непосредственно клавиш, чем символы. Это мне очень не нравится, потому что это влияет на качество печати, на качество поиска непосредственно символов. Опять же, если вы вслепую печатаете одно, но если вам нужно искать какие-то клавиши или функциональные клавиши, это отвлекает. Мне это не нравится, мне бы хотелось иметь возможность регулировки. Вот сейчас я ее клавиатуру поднял, да, то есть повыше сделал, угол побольше. И клавиатура стала не такой низкопрофильной. То есть она механическая, она вроде как низкопрофильная, но из-за того, что угол я поднял, она уже не такая низкопрофильная. Хотелось бы, чтобы передний торец был ниже, прям вообще опущен к полу. Вот, а верхняя часть немного задрана. Вот, может быть, так было бы комфортнее, но я не уверен. Может быть, это связано с непосредственно наклоном самих клавиш. Может быть, клавиатура ок, но кейкапы должны быть под большим углом. Не знаю, по мне так это не самый удобный вариант, какой мог бы быть. Клавиатура имеет какую-то батарейку, ее нужно экономить, поэтому у клавиатуры есть спящий режим, в который она уходит через 10 минут простоя и просыпается после нажатия на любую клавишу. То есть вы нажали на клавишу, и через какое-то время вы можете использовать. И в этой клавиатуре бесит длинный промежуток с момента нажатия на клавишу до момента, когда вы можете использовать и когда будут вводиться символы. Есть с чем сравнить. Я пользовался K380 Logitech, и там это вообще не вызывало никаких проблем. Там клавиатура раньше в спячку ложилась, но тем не менее я нажимаю, например, там пробел, и тут же могу набирать, начинать, и у меня все срабатывает, клавиатура максимально быстро приходит в боевой режим. А здесь же не так. Здесь секунд 5 это времени занимает, может быть больше, точно сложно засечь. Но тем не менее, это время, оно достаточно длинное и начинает подбешивать. То есть клавиатура, когда в спящем режиме находится, нажали, надо быстро символы набирать, вы набрали, а ничего не набралось, да, или набралось, но там с 5 буквы, и это уже не очень удобно. Чаще всего это бесит, когда вот у вас клавиатура в спящем режиме, вы подходите, там пробел кликнули, нажимаете свой пароль, вводите, если у вас пароль стоит на аккаунт, и он не ввелся, или ввелся с последние несколько цифр. Поэтому спящий режим я в этой клавиатуре отключил. Производитель заявляет, что она может постоянно работать 38 часов, потом разрядится, но это при стопроцентной подсветке вроде как. Если яркость подсветки сделать поменьше, то будет работать подольше. Или если днем вы работаете, она у вас вообще выключена, то, соответственно, будет еще дольше работать. Или вам придется потерять возможность работы по проводу, без провода и часто ее держать на зарядке. Вот. Или вообще все время ее держать на зарядке. Производитель, кстати, предусматривает возможность отключить этот спящий режим. Наверное, они потестили и поняли, что все-таки долго выходит из спячки и будет многих бесить. Поэтому давайте дадим людям возможность использовать ее всегда включены, чтобы вот этого лага не было. Вот такой вот недостаток. Следующий недостаток – это качество исполнения. Я видел, эту клавиатуру продают на русских сайтах, какие-то перекупы, и там предлагают различные функции, там шумка и смазка. Да? Вот у меня есть некоторые клавиши, которые уже начали скрипеть. Вот, например, левый shift. Он через какое-то время времени не так много прошло, наверное, 3 недели, как я использую эту клавиатуру. Я его часто использую в играх, левый shift, да, и он начал скрипеть. Возможно, нужно смазать, и все пройдет, но сам факт того, что мне нужно что-то с клавиатурой делать, обычному пользователю куда-то ее тащить, смазывать или еще, или самому это делать, он напрягает. Я вот должен купить клавиатуру, я так считаю, и пользоваться ей там какой-то срок службы должен быть у нее, после этого она там разваливается, да, а за время гарантии хотя бы должно все работать окей. Вот здесь не так, и это напрягает. Не знаю, как будет дальше, но вот такой момент есть. Следующий момент, который мне не нравится, естественно, эта клавиатура имеет только английскую раскладку, она в России официально не продается, поэтому вам нужно или использовать
ее так, как есть, или делать гравировку. Я сделал гравировку, и вот к недостатку я могу отнести не отсутствие непосредственно языка русского на клавиатуре, а то, как клавиатура проходит процесс гравировки. У нее клавиш сверху, когда трогаешь, непонятно, с чего они сделаны. Вроде какой-то пластик такой а-ля soft touch, но на деле это какая-то прорезиненная штука или краска такая. В общем, когда делаете гравировку, клавиши, которые прошли гравировку, они отличаются от тех, которые изначально были сделаны заводом, потому что вот этот материал, когда он лазером гравируется, он начинает подгорать, и, соответственно, гравировка не такая ровная, как могла бы быть, и клавиш немного, вот именно в месте гравировки, они чуть-чуть желтоватые. Это практически незаметно глазом, я использую сейчас, нет претензий, но тем не менее, вот материал клавиш, он такой. Я, кстати, не знаю, как он себя поведет в дальнейшем. Может быть, когда вы будете писать комментарий свой через полгода использования этой клавиатуры, я вам смогу что-то ответить, что вот начали оползать или наоборот все окей, но сейчас, к сожалению, такого опыта нету. Клавиатурой пользуюсь всего 3 недели. Вот. Подводя итог, хочу сказать, что впечатление от клавиатуры неоднозначное. Она вроде как и хорошо сделана, и в то же время есть какие-то недостатки. Я думаю, что она отлично подойдет для любителей RGB подсветки. Если вы пользуетесь механикой, какой-то пользовались, но вам нужна вот такая универсальная механическая клавиатура или, возможно, недорогая механическая клавиатура, я думаю, она подойдет. Геймерам точно подойдет. Для тех, кто набирает текст, все неоднозначно, потому что угол, если важен, то, возможно, вам может не сильно это подойти. И плюс еще сам форм-фактор скелетон, да, и подсветка вокруг клавиш тоже может не зайти. Но я думаю, если вы печатаете много, то у вас уже выработался навык слепой печати, и тогда у вас проблем не будет. То есть сам ход клавиш он классный. Есть возможность выбрать различные свечи. Можете с кликом выбрать, тогда печатать будет вообще круто. Вот, то есть у вас эта проблема не должна никакой вызвать, именно момент наклона. Также можно под запястье какие-то штуки доработать и т.д. и т.п. То есть в этом плане, я думаю, что тоже достаточно субъективный минус. Поэтому геймерам точно рекомендую, обычным пользователям офисным, я думаю, тоже подойдет. Хакинтошерам однозначно подойдет, по моему мнению, это одно из немногих решений, которое может вам подойти, потому что в целом на рынке не так много вариантов, которые по проводу и без провода работают с Windows и с macOS. У меня же впечатление неоднозначное. Наверное, я ожидал больше, потому что я, наверное, целый год ждал, или 2 года ждал, пока пользовался, наверное, 2, пока пользовался К380 этой клавиатуры, поэтому прям ожидания очень были высокие от нее. А она оказалась для меня достаточно высокой, и я понял для себя, что если бы была возможность купить, например, тот же самый Logitech MX серию клавиатуру, но на мембранке, но у нее бы была возможность работать по проводу, я бы, скорее всего, купил ее, чем вот эту клавиатуру, потому что мне все-таки не близки высокие клавиши, не близка механика. Я, в принципе, не вижу преимуществ как таковых у механики для себя, для моих задач. Мне нравятся невысокие клавиши. Плюс, если мы говорим о мембранке, она в 90% случаев окажется более тихой. Вы можете посмотреть обзор К380, там клавиши вообще бесшумно практически работают. Наверное, пробел чуть-чуть слышно, и то. Ну, то есть звуков практически никаких нет. Здесь же, конечно, клавиатура намного громче, и если вам это важно, то, соответственно, возможно, вам такая клавиатура не подойдет. Но на самом деле она не громко работает, но если в сравнении с мембраной, мембрана работает сильно тише. Вот такие выводы по клавиатуре. Я думаю, что вы для себя какие-то выводы сделаете после этого обзора. Кстати, я сегодня звук записываю на новую петличку. Это Deity, модель Pocket. Она только вышла. Обзор будет также на канале. Поэтому, если вам интересен тем вообще фото-видео, гаджетов для фото-видео, интересно что-то связанное с компьютерами, обязательно подпишитесь на канал, поставьте лайкосик этому видео. Я, кстати, думаю, что, возможно, я и машину сюда буду потихоньку добавлять. Какой-нибудь Tesla обзорчик сниму вам, если это интересно. Их уже миллион, но мои впечатления вы также сможете посмотреть в будущем. Потому что наступил Новый год, и надо какие-то перемены делать на канале, что-то новое добавлять. Я думаю, это будет достаточно интересно. Поэтому, надеюсь, увидимся с тобой в следующем ролике на моем канале. Пока и удачи!